Отличный день, отличное настроение. Что еще нужно? Но нам хотелось драйва. Решили посоревноваться в меткости, и я попал. В ребенка, который просто любил сидеть у окна. Мы искали острых ощущений, но настоящий экстрим начался потом. Если бы я мог, я бы отмотал все назад. Но я не могу. Придется отмотать срок. РЖД предупреждает, бросил камень в поезд, попал в человека.